Есенин. Гой ты, Русь моя родная, гой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и будится карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке, на приволь зеленых лех, не навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, кинь ты, Русь, живи в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Так, и еще одно стихотворение. Низкий дом с голубыми ставнями. Низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда. Слишком были такими недавними, отзвучавшие в сумрак года. Да сегодня еще мне снится наше поле, луга и лес, принакрытые сереньким ситцем этих северных бедных небес. Восхищаться уж я не умею, и пропасть не хотел бы в глуши, но, наверное, навеки имею нежность грустную русской души. Полюбил я седых журавлей с их курлыканьем в тощие дали, потому что в просторах полей они сытных хлебов не видали. Только видели берез да цветь, да ракитник кривой и безлистый, да разбойные слышали свисты, от которых легко умереть. Как бы я и хотел не любить, все равно не могу научиться, и под этим дешевеньким ситцем ты мила мне, родимая, быть. Потому так и днями недавними уж не юные веют года, низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда.